Hi guys, welcome back to Junris Vlogadag Reaction. For this video reaction, let's go to Russia once again. Spasiba to our Russian friends and privet to all of you guys. And how are you all? Special to our Russian friends that since we love Russia, we love making some video reaction. And this is our another video reaction. The title of this video that we need to do some react for today is Americans about Moscow, or these are the thoughts about the Americans going to Moscow and Russians. Amazing facts about Moscow. Credit to the owner also with the video to Tablet Memory. I'll put in the description box below so that you can connect also with Tablet Memory, guys, because this content creator is so amazing. Also, and actually the original video is from Flying the Nest. So these are the couple who going like to any different country just to travel, and allow me to read with their like about on their channel, the Flying the Nest, because this is just the original video. And if you really want to see their video also, guys, on this one, because there is this speak of course in English, and there is also a translation, the English, the Russian translation. I just for Tablet Memory, because the way I just translated in a voice, in a Russian voice, so that our Russian viewers can understand also with it. And if you want to see Russian translation, go to Flying the Nest. So the description, it says that they are Stephen, Jess, and Hunter, a full-time traveling family vloggers on YouTube. We have been documenting our life ever since leaving home and traveling full-time around the globe. We want to inspire others to venture out, explore, take risks, and go on your own adventure. We have a passion for travel, videography, and create travel series. So connect with Flying the Nest also, guys, because the way how he did this video, such an amazing one. So let's get to it, guys. I hope you'll be having fun and enjoy watching with this amazing video of how these American people react or saying about good things when they are traveling to Moscow, Russia. And this is our bucket list in the future that we have to go to Russia, especially to Moscow also. And this is one thing, especially you guys are planning to go to Moscow, this is the video that you really have to check and watch. Let's get to it. Enjoy, guys. Wow. Thank you so much for this one. И мы сейчас в России, и это наша последняя ночь здесь. И у нас здесь, да, рюмка с водочкой. И мне кажется, что вот это здание было в нашем списке путешествий на протяжении долгого времени. Мы никогда не приезжали в страну, где система метро сама была точкой назначения и исследования. Доброе утро всем и добро пожаловать в Россию. Мы только что провели невероятные 9 дней, исследуя эту страну. Да, и мы ездили в Санкт-Петербург, ездили в Новгород, мы принимали русскую баню, ездили по ночам на поезде, были в бункере. И сегодня это наш последний день здесь, в Москве. И мы решили остановиться, возможно, в самом эпичном месте России, на Красной площади. I love the structure of the building of Russia, Moscow. So this is like... Итак, причина, по которой Красная площадь настолько эпична. Из-за огромного количества зданий, которые вот здесь рядом находятся. Раньше здесь был рынок, что-то вроде ярмарки. И сейчас люди приезжают сюда для того, чтобы посмотреть на некоторые удивительные строения. Вот, например, прямо за мной ГУМ, так называемый. Вот, смотрите, что есть Кремль, который является, ну, наверное, эпичным из эпичных мест здесь. И прямо за вот этой красной стеной здание, где находится президент. Так что вот там вот президент Путин работает, значит. И вообще-то вы можете посетить это здание, там проходят туры, и мы это сделаем сегодня немножко позже. И следующий — это исторический музей. И он действительно выделяется из-за вот этого невероятно яркого красного кирпича, ну а также это Ленинский мавзолей. В определенное время вы можете зайти туда и увидеть его гробницу, скажем так. И сейчас мы идем в конце Красной площади, и мне кажется, что вот это здание было в списке наших путешествий на протяжении долгого-долгого времени. Это, знаете, просто какая-то открытка из России. Каждый раз, когда я думаю о России, я думаю об этом соборе, и кажется как-то невероятно быть здесь, нереально. Прямо напротив него. И это по-настоящему самый разноцветный, красивый собор, который мы когда-либо видели.
называется Собор Василия Блаженного. И он прямо здесь, на Красной площади. И это абсолютно потрясающе. Yeah, боже мой, внутри ГУМа было так красиво. И рядом с Красной площадью есть вот такая вот улица. Очень красиво, здесь много магазинов, много кафе. И мы ищем идеальное место для того, чтобы перекусить. И эта улица длиной в километр. Мне кажется, нам нужна еще одна кукла-бабушка. Что? Да ладно тебе. Слушай, мне кажется, еще одну. Мне кажется, like нужно это сделать. Beautiful, like, здесь такой выбор классный. Итак, мы решили посетить ГУМ. И это здание было построено в 1893 году. Оно старинное, наполненное историей. И у меня такое ощущение, что мы идем по потрясающему какому-то дворцу. Я думаю, что здесь не нужно много чего покупать, потому что здесь всякие дизайнерские магазинчики. Я думаю, здесь нужно просто прогуляться. Ну, просто посмотреть, полюбоваться на это все. Это действительно красиво. И в советские времена в России были вот такие вот кафе, в котором мы сейчас сидим. Они были очень популярны, потому что там можно было быстро и вкусно покушать. Ты заказывал, брал еду, кушал и уходил. И в ГУМе здесь тоже организовали такую, можно сказать, столовую, которая построена в стиле советского времени. Ну, конечно, еда здесь более современная. Здесь есть и суши, и свежие салаты всякие разные. И вот она решила тут все попробовать. Такое впечатление, что пир себе устроила. Я думаю, что вообще-то это, наверное, самый популярный ресторан типа столовой здесь, в Москве. И когда я все увидел, я думаю, ну ладно, поехали. Давайте все попробуем. И у нас так много еды. Но мы, конечно, проголодались. Вы не представляете, насколько я рада, что мы сюда приехали и все это сделали. И то, где мы сейчас находимся, это действительно популярное место. Посмотрите на это. За всю ту еду мы потратили около $15 на человек, поэтому 30 баксов. И это, знаете, довольно-таки дорого по сравнению с теми местами здесь, в России, где мы до этого кушали. И это показывает, насколько здесь обычно дешевая еда. Но, ребята, ожидайте, что когда вы в торговом центре, в центре города, где Гуччи везде, Прада, Джимми Чу и прочие бренды, будет дороговато. I really like the structure of the building. My God, this is so high-end. And this is like an amazing like metro. They really have the best metro in the world. Oh my God, that's... It's like you're in a Harry Potter. Мы никогда не были в стране, где система метро сама была точкой назначения и точкой исследования. И вы, возможно, спрашиваете, почему мы в метро вдруг тут начали снимать здесь, в России. Оно ведь не самое старое в мире, самое старое в Лондоне, не самое большое в Шанхае. В Москве самое великолепное метро вообще во всем мире. Здесь в Москве около 200 станций метро, и все они созданы абсолютно разными. И вот это, на которой мы остановились, спроектировано в стиле старого Парижа. Итак, мы пришли на вторую станцию метро, которую вы нам рекомендовали. Ребят, посмотрите. Называется Киевская. И действительно такое впечатление, что ты находишься в музее искусств. Здесь невероятно красивая картина, но только ты забываешь, что это действительно станция метро. Потому что когда ты вот сидишь здесь на лавочке, ты думаешь, что ты в художественной галерее. Станция Маяковская. И еще раз повторю, что система метро в Москве, ей пользуется больше 9 миллионов человек каждый божий день. Ух ты. Итак, тут у нас точечка для селфи, как удобно. И нам разрешают, да, снимать в метро, но также здесь есть вот такие вот подсказки. Небольшие точки для фото, для селфи. И они подсказывают вам, где самые великолепные места для того, чтобы сделать самые красивые снимки. Так что если вы решите приехать сюда и спуститься в метро, или действительно хотите поездить на метро, покататься... Оно здесь стоит всего $1 для того, чтобы купить билет на метро. И мы вот уже побывали на 5 станциях, и нам стоило это всего $1. То есть ты все станции можешь здесь посидеть за $1. И можешь покинуть метро, когда захочешь, а потом опять вернуться сюда за доллар. Вау. Астин. Вау. Кремль, Москва. Кремлин. И это здание президентский дворец. И вот здесь находится офис президента Путина. Он там работает. И это самая большая пушка, которую я когда-либо видел. Посмотрите на эти огромные шары. Посмотрите на эти ядра. Вон, сравните с размером ребенка. А эта пушка находится в Кремле с 1500-х годов. Ух ты. Я сейчас потрогаю самый большой колокол в мире. Боже ты мой. Посмотри, какой огромный, а. И, судя по всему, мы сейчас находимся на территории в Кремле, где соборы расположены. И небольшой исторический урок по теме христианства. Когда-то Рим был, можно сказать, столицей этой религии. Потом это все перешло в Константинополь, который сегодня называется Стамбул. И когда там произошел коллапс, то столицей христианской религии стала Россия, а именно Москва. Так что сейчас это столица христианской веры для Восточной Европы. Really beautiful and amazing.
Ну что же, это официально наша последняя ночь здесь, в России. И мы слышали, что Москва просто потрясающая ночью. И мы увидели один тур, который так и называется «Ночная Москва». И мы сейчас будем ездить куда-то на автобусе. И я слышал, что там принимают участие водка и огурчики почему-то. Да, ребята, вы были правы, Москва абсолютно другая ночью. И мы вернулись прямиком к Красной площади, и нам дали тут по маленькому глоточку водки. Ну да, это часть ночного тура. Мы вообще не по водочке, но послушай, мы в России, это наша последняя ночь здесь. Мы на Красной площади, и мы сейчас выпьем немножко водочки. Вздрогнем, да. Ой, я на самом деле не хочу пить после последнего раза. Ну ладно, ладно, это последний, точно вообще последний. Вообще последний глоток водки в России. Прямо на Красной площади. Готов? I want vodka too. Still so bad. Все еще невкусно. Vodka, please. О боже, мы выглядим сейчас как ненормальные, но это не мы, это водка. О, а это огурчики. Похоже, это такая русская традиция. После того, как выпил водки, нужно съесть огурчик зачем-то. Не думаю, что обязательно это делать на Красной площади, ну да ладно. Едим огурчик. Я люблю огурчики, оказывается. Да, я тоже люблю. О, боже ты мой, ребят, если вы приехали в Москву, точно нужно ночью вам сюда прийти. Это серьезно, так красиво. Мы в Москве. По-моему, кто-то выпил многовато водочки. Нет, я просто съел слишком много огурцов. Ух ты, посмотрите, мы сейчас вернулись в самый центр площади. ГУМ вообще светится, как будто это Рождество. О, представь, приехать сюда на Рождество. Блин, классно было бы. Я действительно хочу сюда на Рождество приехать. It's crazy beautiful. Insanely beautiful. Oh my goodness. Holy moly. Wow. Who doesn't want Мы to надеемся, come вам to понравилось Moscow, наше видео о России. Это было удивительно. Друзья, не отключайтесь, и сейчас я прочитаю вам комментарии иностранцев под этим видео. Первый комментарий. Я был в России на протяжении чемпионата мира по футболу в прошлом году. Эта страна такая прекрасная, и люди там невероятно дружелюбные. Следующий комментарий. Я скучаю по России. Ровно один год назад я был там на чемпионате мира по футболу, но также из-за того, что я всегда хотел туда съездить. Был в Москве, в Нижнем Новгороде, в Казани, в Сочи, в Санкт-Петербурге. Я могу рекомендовать все эти города. Казань просто потрясающая, действительно удивительный город. Казань. Мечеть прямо рядом с церковью, вы представляете? Нижний просто потрясающий тоже. Сочи. Там есть и море, и горы, на которых снег лежит. Удивительный климат. Реально надеюсь вернуться туда когда-нибудь. Следующий комментарий. Я был в России на прошлое Рождество, и это было просто потрясающе, неожиданно прекрасно. Следующий комментарий. Не только Москва, а даже вся страна невероятно красива. Я люблю Россию очень сильно. Из Индии. Следующий комментарий. Мой самый любимый город в мире, а я при этом американец. Там темно, там светло, там исторично, там модерново, там молодо, там старо, там зелено, там кирпичи, там все вообще. Я предпочитаю Москву даже больше, чем Санкт-Петербург. Там, мне кажется, больше глубины. Единственный город, который мне нравится, возможно, так же сильно, как Москва, это Токио. И последний комментарий. Россия выглядит прекрасно. Никогда не думал посетить ее, но теперь вы изменили мое мнение. Друзья, и наше видео подходит к концу. Надеюсь, вам понравилось. Хочу сказать, что недавно кто-то поддержал канал с сообщением UCHRSP4, что бы это ни значило. Спасибо за поддержку. Также кто-то поддержал канал без сообщения, и кто-то поддержал канал на 2 рубля с сообщением «Твори, братишка, твори». Спасибо за поддержку. Я действительно благодарен всем, кто иногда поддерживает канал. Это мотивирует нас делать новые интересные видео для вас. Нажимайте колокольчик и подписывайтесь на канал, чтобы ничего не пропустить. Всего вам самого доброго, друзья. That was an incredible review of like of reading of the comments of the people by the tablet memory. It's so amazing. Also, imagine one of the persons saying that you changed my mind, that I really want to go to Moscow or visit Russia, and other person saying also that it's not just Moscow but the whole country itself. And there's another person saying also that I'm American, but the most beautiful country in the world is Russia. Crazy, amazing. And this is the video that it changed my mind, and it, one of my bucket list also, and the reason also that I really want to travel one day, someday in Russia. Beautiful city.
And let alone the metro, how the grandest metro in the world, seeing the sculpture at the top, seeing how like beautiful and amazing and insanely like crazy. Oh my God, I can't sleep there. So amazing watching those beautiful places and the way it's just like only in Moscow, but I cannot imagine seeing the beautiful Russia, the whole country. My God, I'll be walking in the street of Russia or in Moscow or in St. Petersburg or in Kazan, as what the comment said. I will walking around barefoot in Russia so that I will enjoy the country. That I will be crazy in going in there. I hope one day, someday, one of our Russian friends will be inviting with me to come in that beautiful country to explore and travel in there. Wow, that's amazing. And the way how I just presented and credit also the from the original video to flying the nest and connect also with these guys, because the way how they just made the video and review the place of the Moscow, the city. Wow, that's amazing. And kudos to all of you guys. And I hope you enjoyed watching with this one. And if you do, and if you really want to see the full video from Tablet Memory and to flying the nest, also in the description box below. If you like this video, guys, same as I did, just give a massive thumbs up. Like and share and subscribe also with my channel. And this is Junris Vlogadag React saying stay humble, stay positive, guys. If you want to connect my second channel, also in the description box below. If you want to connect my social media account, it's in here, guys. Thank you so much and mabuhay po tayong lahat. Spasiba to our Russian friends. Have a good day, everyone. Bye-bye, guys. And God bless to you all. See you on my next video reaction, guys. Bye-bye.